сами по себе несложные, если ты занимаешься, да. Более повышенную, это, конечно, 34-я задача, да, там не поспоришь, это сложная задача. ЕГЭ продолжается. Резервные дни основной волны. Обществознание, химия и география. В последние дни мы отмечаем все-таки рост госпитализированных больных. Рано радовались. Здоровье надо поберечь. Ковид пока никуда не делся. Роспотребнадзор говорит об увеличении количества больных. Сотрудники ГИБДД просят автолюбителей быть осторожнее на дорогах и не злоупотреблять скоростью. Реализовывать расширенное количество программ, так чтобы детям охватить большими услугами. В Ингушетии в 105 школах создадут профильные кабинеты дополнительного образования. Подробности у Хавы Газиковой. А вот сейчас свой Бакаев у Рубина включается. Салтмурат подает штрафную площадь. И вновь братья Бакаевы. Матч Рубин-Спартак стал выигрышным для наших футболистов. Лучшие моменты вспомним в нашем выпуске. Здравствуйте, это новости 24. Госдума приняла закон о воспитательной работе в образовании. Эту инициативу внес в конце мая президент Владимир Путин. Законопроектом предлагается определить воспитание как деятельность, направленную на развитие личности, создание условий для самоопределения и социализации. В пояснительной записке отмечается, что принятие законопроекта будет способствовать всестороннему духовному, нравственному и интеллектуальному развитию обучающихся, а также воспитанию в них чувства патриотизма и гражданственности, уважения к памяти защитников Отечества, старшему поколению и человеку труда. Предполагается, что федеральный закон вступит в силу в сентябре этого года. Коронавирус. Кривая заболеваемости в нашем регионе вновь поползла вверх, превысив этот показатель вдвое. В Роспотребнадзоре обеспокоены, не мешало бы задуматься и жителям республики. Об этом Светлана Томова. Общее число заразившихся коронавирусом в регионе составило к 24 июля чуть больше 3500 человек. По словам заместителя председателя правительства Марьям Амриевой, благодаря вовремя принятыми руководством региона мерам удалось избежать кризисной ситуации. Но несмотря на все это, без жертв не обошлось. Сейчас мы находимся на втором этапе ограничительных мероприятий в условиях распространения COVID-19. Говорить о снятии третьего этапа в связи с новыми выявляющимися случаями пока не приходится, отметила зампред. Один из самых важных показателей – это коэффициент распространения ковида. А это, если вот так человеческим простым языком сказать, как мы себя ведем и как мы друг друга заражаем. Бережем ли мы себя, бережем ли мы друг друга. И в этом смысле у нас, к сожалению, пока мы не достигли такого уровня, чтобы вступить в третий этап. И вот мне хотелось бы обратиться к тем, кто нас слушает. Надо понимать, что вирус никуда не делся. Он, к сожалению, в нашей жизни присутствует. И мы должны это иметь в виду всегда, везде. И не давать себе послабления в плане самодисциплины. Масочный режим в условиях второго этапа выхода республики из пандемии, он не отменен. Социальная дистанция не отменена. Скопление людей не отменено. Но давайте себе зададим вопрос. Соблюдаем ли мы это? Нет, мы не соблюдаем. У нас ежедневно фиксируется чуть больше, чуть меньше 20 случаев заражения. В Минздраве отметили, что число тестирований, проведенных за все время, выросло почти до 40 тысяч. При этом в сутки в регионе делается более 630 тестов. Из тех лиц, у кого результат положительный, 205 человек лечатся амбулаторно. В больнице госпитализированы 173 жителя республики. В отделении реанимации в тяжелом состоянии находится 27 пациентов. Из них 5 человек подключены к аппаратам ИВЛ. Если в середине прошлого месяца мы уже с радостью отмечали такой закономерный и устойчивый спад,
И в течение первых 3 недель вот этого месяца, июля, мы находились на ровной такой равнине, на таком плато. У нас было 160-165 человек. То в последние дни мы отмечаем все-таки рост госпитализированных больных. Что такое госпитализированные? Это больные, которые находятся в средней и в тяжелой степени заболевания. Если мы ранее говорили о том, что у нас в основном болеют пожилые люди, которые имеющие фоновые заболевания, это сахарный диабет, это гипертоническая болезнь, это заболевания почек, заболевания пищеварительных органов и так далее, перенесенные нарушения мозгового кровообращения, то сегодня среди заболевших достаточно молодые люди, которые не имеют фоновых заболеваний. По словам Заре Мальяновой, эта болезнь очень коварна. И, как мы видим, вирус оказывается более устойчивым, чем прогнозировали. Ни высокая температура, ни климатические особенности не оказывают существенного влияния на циркуляцию коронавируса. Министр отмечает, что врачи не готовы заново пережить наплыв пациентов. Все доктора в буквальном смысле просто выдохлись. И врачи, и средний персонал, и все, они тоже устали уже. Они тоже уже выгорают. Потому что непрерывная пандемия в течение 4 месяцев и продолжающаяся пандемия, на мой взгляд, сил медиков может не хватить, если возникнет вспышка без какого-то перерыва. Мы надеялись на определенный перерыв, на определенную передышку. Мы хотели, чтобы наши медики тоже отдохнули после такого труда. Это приравнивается к военным каким-то действиям. Вот этот труд, который действительно они выполняли в течение нескольких месяцев. Все наши призывы, наши выступления руководителей медицинских организаций, представителей Министерства здравоохранения, руководящих органов, они все должны быть услышаны. Они должны быть услышаны. И очень серьезно надо к этому отнестись. Руководитель регионального Минздрава подчеркнула, что все необходимые лекарственные препараты и средства индивидуальной защиты в запасе есть. Врачи и медперсонал уже знают, какой стратегии лечения коронавирусных больных нужно придерживаться. Вот те дорогостоящие препараты, которые для тяжелых больных играют решающую роль, они и были в ограниченном ресурсе, и сегодня они также ограничены. Их просто негде было купить. Несколько раз там их привозили по гуманитарной помощи, и кроме того мы их умудрялись закупить. И вот сейчас мы направили письма в Минздрав России с просьбой выделить нам квоту на эти препараты. Мы заранее запасаемся и этими препаратами тоже, потому что мы понимаем, что вторая волна может быть более серьезной, она может быть непредсказуемой, мы не знаем. Надо готовиться к худшему. Если будет все хорошо, если у нас не будет этого, слава Аллаху, это очень хорошо. Достучаться до жителей республики практически невозможно, отмечает в Минздраве. Многие не понимают всей серьезности коронавирусной инфекции. Но несмотря на это, врачи не устают призывать соблюдать меры безопасности. Остановить заражение мы должны сообща, а для этого должен постараться каждый из нас. Светлана Томова, Адам Далаков. Новости 24. Сегодня стартовали резервные сроки сдачи ЕГЭ. На выбор 3 предмета – обществознание, химия и география. На базе 6-й Назрановской школы экзамен сдавали 205 человек, в Сунжинском лицее – 150. Это те, кто пропустил или не завершил экзамен в основной срок по болезни или другой уважительной причине. Репортаж Тамары Хашибульговой. 104 на обществознание, 98 на химию и 3 на географию. Сегодня на 406-м пункте экзамены сдают те, кто по тем или иным причинам не смогли сдать их в основной период. К примеру, для Хавы Халмурзиевой тестирование по химии стало непосильной задачей. На основной сдаче предмета подвело плохое самочувствие. Возникла паника, потому что задания были абсолютно новые, впредь такого мы не видели. Поэтому у меня началась истерика. Я приложила все усилия, подготовилась. Надеюсь, сегодня я сдам. Для участников ЕГЭ подготовлены 19 аудиторий. 1 для географии, 6 для химии и 9 для обществознания. Пересдать в резервные дни учащимся можно 1 из предметов на выбор. Это все дисциплины, кроме русского и иностранных языков. Причины прихода в резервный день у сдающих разные. Совпадение выбранных экзаменов, неявка на ЕГЭ в силу обстоятельств или плохое самочувствие на самом экзамене.
Дети, если они не могут справиться со своим волнением, у них поднимается давление, поднимается температура. Если излишне волнуются дети, если какой-то настрой был до экзамена, то они по медицинским показаниям досрочно могут завершить этот экзамен и прийти в резервный день. У нас большинство детей сегодня и такие тут присутствуют, которые в основной день завершили досрочно. Пробуют свои силы сегодня выпускники и на базе Сунжинского лицея. Фатима Умарова с детства мечтает стать медиком, поэтому для нее так важно сдать химию на высокие баллы. В основной период задания показались трудными. То ли волнение сказалось, то ли плохое самочувствие. Благо в резервный день можно пересдать. Поэтому Фатима решила попробовать свои силы еще раз, но уже с должным рвением и подготовкой. Сами по себе они несложно, если ты занимаешься, да. Более повышенную, это, конечно, 34-я задача, да, там не поспоришь, это сложная задача. Еще сложная 30-я, ну там многое зависит от примеров, смотря какие сами по себе задания. Сдают на базе Сунжинского лицея не только химию, но еще и обществознание. На этом экзамене демонстрируют личную подготовку по 5 направлениям: человек и общество, социальные отношения, экономика, политика и право. Экзамен не из простых, поэтому почти 70 человек сдают его именно в резерв, как и Магомед Добриев. Юноша уверен, без хороших баллов по обществу в вуз поступить затруднительно. 9 и 11 вот эти самые сложные задания. Там нужно подключать логику, больше мышления логическое, поэтому... Успешная сдача экзамена зависит еще и от настроя ребят, поэтому многие педагоги и родители решили поддержать свое чадо и пришли на экзамен вместе с ними. Сегодня у меня девочка сдает общество, мы из 4-й школы Троицкая. Настрой у нас хороший, девочка готовилась, надеемся получить хорошие баллы. Результаты по многим экзаменам известны. Некоторые выпускники даже успели подать документы в высшие учебные заведения. Ну а те, кто по каким-либо причинам не успел пройти тестирование, 25 июля смогут попробовать свои силы еще раз. Тамара Хашагульгова, Дана Плиева, Адам Далаков, Магомед Белакиев. Новости 24. А сейчас о государственной программе «Комплексное развитие сельских территорий». Она пришла на смену другой – устойчивое развитие сельских территорий. Что из себя представляет, кому положены специальные выплаты и как их получить, узнаем у Зелимхана Калоева. Стандарты качества жизни, снизить бедность, повысить занятость сельчан, создать комфортные и экологически благоприятные условия для проживания на селе, обеспечить транспортную доступность и не только. Все это в рамках государственной программы «Комплексное развитие сельских территорий», которая была запущена в мае прошлого года. Она пришла на смену ФЦП – устойчивое развитие сельских территорий. Различий между ними как таковых нет, только вот на этот раз для трудяг доступна льготная ипотека. Сельская ипотека – это льготная сельская ипотека. Граждане имеют право, граждане, работающие и проживающие в сельской местности, в агропромышленной сфере села, а также в социальной сфере села, имеют право на получение льготной ипотеки. Где-то 3% там у нас идет. Остальное все покрывается государством. То есть они должны будут обращаться в банк, представить соответствующие документы, которые затребует банк, и уже дальше проработывать этот вопрос с банком. По-прежнему заявители могут претендовать на субсидии для строительства или приобретения жилья. Правда, эту заветную помощь ждут около 4000 человек. Такая очередь образовалась еще с предыдущих программ. Более 150 семей уже получили меру поддержки. Сейчас принимаются и новые заявления, ведь в первую очередь помощь должны получить работники агропромышленной сферы и только потом социальные, действительно нуждающиеся в улучшении жилищных условий. Перепроверяем списки и пытаемся максимально прозрачно по этим спискам отработать. Со своей стороны это наша работа. Но при этом очень тяжело бывает уследить очередность и регистрацию граждан непосредственно в селе. То есть эта работа находится на муниципальном образовании. Является ли он действительно нуждающимся, является ли он специалистом села, его жилищно-бытовые условия. Это уже администрация, комиссия должна выехать, проверить. Зачастую бывает так, что в этих списках оказываются и те люди, которые, допустим, в рамках других программ участвовали, но за этот период они уже улучшили жилищные условия. Пожалуй, один из самых наболевших вопросов – коррумпированная составляющая. Естественно, там, где есть деньги, всегда есть какие-то моменты, которые вызывают такие опасения. Они всегда были в любых сферах, в любых направлениях. Если возник какой-то такой вопрос по части
каких-то требований, еще чего-то человеку конкретно, то, естественно, он может обратиться и к нам. Бывает со стороны как-то вопросы поднимаются. Обратиться к нам, мы дадим разъяснение, объясним ему, на какой стадии, что, какие вопросы есть, по перечню, по спискам. Все мы открыты, прозрачны в этом вопросе и всегда готовы на диалог. Перечень документов простой: справка с места работы, подтверждающая, что он является специалистом в сельской местности, справка о составе семьи, трудовой договор, копия трудовой книжки и обязательно справка о наличии собственных средств. Списки составляет местная администрация. Важно понимать, что субсидирование не покрывает стопроцентные расходы на строительство дома, а лишь больше половины. 60% от стоимости строительства либо приобретения дома. 60%. Оставшиеся 40% денежных средств человек должен привлечь за счет собственных денег. Должен привлечь сам. Либо занять в банке, либо использовать средства материнского капитала. При этом выше установленной средней стоимости жилья квадратного метра стоимость не должна превышать установленную среднюю стоимость квадратного метра жилья по региону. Если это приобретение, то, соответственно, это уже по стоимости по договору купли-продажи данного дома. Вот. Потом, если это строительство дома, то он должен представить в перечне смету на дом, проект дома, разрешение на строительство дома, приложить документы на землю. Цель программы в первую очередь создать благоприятные условия для жизни сельчан, чтобы они не покидали родные места. А это значит, специалисты агропромышленной сферы, учителя, медики и другие социальные работники будут приносить пользу на местах. Госпрограмма комплексного развития села будет действовать вплоть до 2025 года. Зелимхан Калоев, Магомед Белакиев, Новости 24. Врачи напоминают родителям о необходимости прививать детей от полиомиелита. Эта болезнь очень заразна, передается через грязные руки, воду и даже воздушно-капельным путем. Опасность в том, что нет лекарств, проводится только симптоматическое лечение. А вот последствия могут быть самыми плачевными. О тех, кто решил защитить своих детей от возможных последствий, расскажет Светлана Томова. Залина Мартазанова привела сегодня на осмотр своего 4-месячного сына. Ребенок родился недоношенным, поэтому пока он не наберет необходимый вес, делать прививки нельзя. Всего у Залины 4 детей, и все они привиты в соответствии с национальным календарем. Она убежденная сторонница вакцинации и уверена, что прививать детей надо, особенно от полиомиелита. Прививка же есть, разные болезни, армия. Болезни, чтобы дети не болели. У Миланы Аушевой 3 детей. Всем им по плану провели необходимую вакцинацию. Сегодня на очереди прививка от полиомиелита. По словам Миланы, необходимость подобной защиты детского организма для нее с каждым днем становится все более очевидной. Прививать очень важно, конечно, детей. Это профилактика инфекционных заболеваний, таких как особенно полиомиелит, который мы сегодня сделали прививку. Так как от этой болезни ребенок может в будущем остаться инвалидом на всю жизнь. Прививки я всем детям делала вовремя. Перед проведением иммунизации необходимо посетить врача, так как больного ребенка нельзя подвергать рискам, связанным с прививками для ослабленного организма. Многие родители интересуются, можно ли делать прививку от полиомиелита при насморке. Если это вирусная инфекция, необходимо дождаться выздоровления. Если насморк аллергический, это не является препятствием. Подавляющее большинство практикующих врачей сходится в том мнении, что прививку от полиомиелита необходимо делать каждому ребенку. Любая вакцина – это смесь убитых бактерий и вирусов. То есть если мы делаем эту прививочку, то ребенок получает иммунитет от этого заболевания. Дело в том, что вылечить это заболевание невозможно, а последствия необратимы. И лечения от него нет. А защититься можно, сделав прививочку. Поэтому она очень важна, чтобы ребенок остался здоровым, полноценным человеком нашего общества. За последний месяц желающих обезопасить своих детей от различных заболеваний стало намного больше, отмечают врачи. Много вопросов возникает об условиях хранения вакцин. По словам Анны Ужаховой, препараты хранятся в холодильниках при температуре от 2 до 8 градусов, как и положено, поэтому родители могут не переживать за их качество. По ее словам, только за сегодняшний день они привили 12 детей.
Мы получаем вакцину с РЦХ, получаем месячный запас. Хранение идет вот в этом холодильнике. Мы, значит, то, что получаем его в тех термоконтейнерах, привозим, загружаются вот в этот морозильник. Оттуда мы берем недельный запас, чтобы не поднимать этот морозильник, мы ложим вот в этот холодильник. А дневной запас, то, что мы на день, мы ложим вот в этот холодильник. Холодильники пронумерованы, вот холодильник номер 2. Как только у нас, вы знаете, что в Ингушетии часто бывают проблемы со светом, где-то дождь пошел, где-то ветер, у нас тут же срабатывает генератор. Педиатры детской консультации говорят, что у них, к счастью, больше тех, кто однозначно за прививание. Возможно, коронавирусная инфекция дала родителям-отказникам серьезный повод пересмотреть свою позицию и все же обратиться в больницу для вакцинации ребенка. Но тут стоит отметить, что прививаться необходимо своевременно, не дожидаясь неприятного сюрприза в виде болезни. Светлана Томова, Магомед Дидигов. Новости 24. Поспешил, не досмотрел, отвлекся на телефонный звонок, заснул, перебрал. Вот только несколько причин дорожно-транспортных происшествий. С начала недели в Ингушетии зарегистрировано 4 ДТП. Есть пострадавшие. Об этом и об акции безопасности, которую провели сотрудники госавтоинспекции, расскажет Диана Дударова. Очень часто многие автомобилисты идут на неоправданный риск, а результатом их безответственности и халатности нередко становятся чужие и собственные покалеченные жизни. Местные власти, сотрудники ГИБДД и богословы не перестают призывать водителей к бдительности, а просят совсем не о сложных вещах: не нарушать правила ПДД, соблюдать скоростной режим и уважать других участников дорожного движения. Несмотря на все мольбы, сводки ГИБДД неутешительны. С начала недели зарегистрировано 4 серьезных ДТП, в результате которых 8 раненых человек доставлены в больницу. По всем фактам ДТП проводится пока административное расследование, и все виновники ДТП будут привлечены к административной ответственности. Так, 22 июля в полночь на автодороге Сунжа-Назрань водитель отечественной легковушки столкнулся с автомобилем ВАЗ-21-7230, после чего совершил наезд на КАМАЗ, стоящий на обочине. А за день до этого в Малгобеке управляющий автомобилем Honda Accord, съехав с дороги, наехал на дерево. 19 июля в Сунже столкнулись Toyota Land Cruiser и BMW X3 по вине японца. В результате данного ДТП водитель и пассажир данного автомобиля Toyota Land Cruiser были госпитализированы в Сунжскую ЦРБ. Хотелось бы призвать наших водителей к неукоснительному соблюдению правил дорожного движения, к соблюдению скоростного режима, требований дорожных знаков, сигналов светофоров, чтобы они уступали дорогу пешеходам, были взаимовежливы и взаимоуважительны к другим участникам дорожного движения. Основная причина всех происшествий за неделю самая банальная – превышение скоростного режима. Это до сих пор остается доминирующим смертельным фактором на дороге. Скорость повышается, скоростной линии, светофор, пешеход. Правда, причины ДТП разные. Нарушение правил проезда перекрестков, пешеходных переходов, выезд на встречную полосу, погодные условия, отсутствие разметок, нерабочий светофор. Но самое страшное из них – езда в нетрезвом состоянии. Тот случай, когда водитель вовсе не отдает отчет своим действиям. Насколько чревата последствиями такая езда? Очередной раз автомобилистам напоминают сотрудники ГИБДД. Участников дорожного движения отпускают не с пустыми руками, им вручают буклеты, в которых четко прописана ответственность за управление транспортом в нетрезвом виде. Наказание самое суровое из всех предусмотренных Кодексом для водителей. С 2019 года Госдума России его ужесточила. Оно приравнивается к умышленному убийству. В случае смертельных исходов мера пресечения составляет от 12 до 15 лет лишения свободы. Радует только одно – число осуждающих пьяное вождение граждан все-таки гораздо выше. По крайней мере, оправдывающие такое преступление в ходе наших опросов вовсе не встретились. Как это можно за рулем садиться в нетрезвом состоянии? Это противоречит исламу, противоречит во всех нормах. Не знаю я. Я никогда в жизни не пил и не садился за рулем. Пьяный – это преступник за рулем. Страдает из-за него, из-за его халатности ни в чем не повинные люди. Дети, пожилые люди. Такие акции отдел пропаганды ГИБДД проводит регулярно. Все силы брошены на предотвращение и сокращение дорожно-транспортных происшествий. Ежегодно число аварий по вине нетрезвых водителей по России достигает 16 тысяч. Число погибших более 4 тысяч. А с начала года в Ингушетии было зарегистрировано более 30 ДТП по вине нетрезвых автоводителей.
Такая статистика обусловлена тем, что наши водители невнимательно относятся к своим к правилам дорожного движения. Данные водители, конечно же, были лишены права вождения транспортными средствами и привлекались к административной ответственности. В целом количество дорожно-транспортных происшествий по сравнению с прошлым годом возросли. Так, с начала 2020-го в регионе зарегистрировано более 100 ДТП, в результате которых погибло 33 человека, 168 получили ранения. В Ингушетии в рамках федерального проекта «Успех каждого ребенка» национального проекта образования создадут профильные кабинеты дополнительного образования. Охватит таким образом 50 тысяч детей. В настоящее время во многих общеобразовательных организациях и учреждениях проводится ремонт помещений для установки нового оборудования. Потолок мою. А зачем потолок мыть? Как зачем мыть? Мы же здесь в течение года занимаемся. Это зал хореографии. Одни незамысловатыми движениями моют потолки, другие красят стены. Как отмечает Фариза Муцольгова, такой косметический ремонт они проводят вместе с коллегами не в первый раз. Так что заранее знали, кто какой работой будет заниматься. Сейчас идут косметические ремонтные работы в центре, то, что мы, в принципе, ежегодно делаем. Просто в этом году у нас было чуть-чуть больше работы, так как у нас был пресловутый тот ураган, он, естественно, свое, скажем так, лепту внес в разрушительную в этот центр. А сейчас мы находимся в швейном цеху. Именно тут месяц назад из-за сильного ветра пострадала крыша, из-за чего ее пришлось полностью менять. Плюс сделали натяжной потолок. Больше всего открытия Центра творчества с его новомодными изменениями ждут местные жители. Одна из них – Хадишат Дакиева. У нее 7 взрослых детей, и почти все из них ходили сюда еще 30 лет назад. И все, чему обучили их в этой школе, им пригодилось. А сейчас эстафету переняли и внуки. Только вот из-за пандемии ребятне пришлось перейти на онлайн-формат. Все-таки живое общение с преподавателем просто необходимо. Работы в этом году у центра прибавилось не только из-за климатических условий, но и из-за реализации федерального проекта «Успех каждого ребенка». Косметический ремонт был необходим, чтобы вернуть внешнему виду учреждения аккуратность и уют, подготовить его к приему детей, а также для создания мест для нового оборудования. У нас расширение направлений. Направления у нас все есть, но расширение программ направлений, вот это у нас, да, это возможность есть. Реализовывать расширенное количество программ, так чтобы детям охватить большими услугами, предоставить детям по их интересам. В рамках федерального проекта «Успех каждого ребенка» и национального проекта образования в Ингушетии в этом году планируют создать свыше 8 тысяч новых рабочих мест с охватом 49,5 тысяч детей для доп. Образования. Деньги выделяют из федерального и регионального бюджетов. Сейчас проходят курсы повышения квалификации для тех, кто будет обучать детей по этой программе. Для того, чтобы у детей была возможность посещать кружковую работу, вести по интересам, заниматься. То есть мы детей уводим с улицы, дети наши заняты, это организация досуга. Ну и, соответственно, каждый ребенок даже сможет определиться в дальнейшем и по профессии. Ну, это и профориентация решается. Планируют в министерстве приобретение оборудования по 6 направлениям – спорт, искусство, наука в том числе. В проект попали более 100 организаций по всей Ингушетии. Сейчас идут тендерные работы, заявляют представители Министерства образования. Хава Газикова, Магомед Миржоев, Новости 24. Студии театра и кино «Берт» провели первую читку по сценарию спектакля «Невеста из Имеретии». Постановку покажут под руководством режиссера Мурада Галаева. Перевел произведение на родной язык народный артист республики Руслан Зангиев. В спектакле заняты ведущие мастера театральной сцены Муртаз Азеев, Ваха Хадзиев, Зульфия Кукуркоева и другие. Репетиция спектакля назначена на август. Вообще вот эта вот пьеса, когда писалась, она писалась по повести. Это даже можно сказать, что это не комедия даже была больше, а трагикомедия. Потому что там концовка была совсем другая, а здесь вот авторы немного изменили концовку. Здесь какие-то философские моменты возникают, здесь взаимоотношения родителей с детьми. Но здесь для думающего зрителя здесь можно много что услышать, узнать, увидеть. И Бекина, он старик, несмотря на то, что он взрослый человек, но у него какие-то свои философские подходы к жизни. Поэтому
Мне кажется, что для зрителя не то, что образ бикини, а вообще сам спектакль, он должен быть интересным и должен представлять определенный интерес. Поэтому мы взялись за это. Внимание футбольных болельщиков было приковано к игре двух прославленных команд «Рубин» и «Спартак». Встреча последнего тура сезона была важной для москвичей с точки зрения спортивного интереса. И что примечательно, в составах команд два наших земляка – знаменитые братья Бакаева, на которые команды возлагают большие надежды. С каким счетом завершилось это противостояние, расскажет Идрис Ижиев. Неординарная и не по годам зрелая игра при довольно молодом возрасте. Так можно охарактеризовать ингушских лидеров «Спартака» и «Рубина». Зелимхан и Солтмурат Бакаевы – именно те игроки, которые после карантинной паузы ведут свои команды к успеху. Старший из Бакаевых забил несколько важных голов в последних матчах чемпионата, а Солтмурат отличался хорошей игрой в подыгрыше и победным голом в матче с прямым конкурентом. Передача на Солтмурада Бакаева. Только упомянул я этого совсем молодого парня, 20 лет ему. В матче «Рубин-Спартак» в стартовом составе вышли оба ингушских игрока. Появление старшего Бакаева с первых минут неудивительно. Зелимхан – лидер московского коллектива. А вот выход Солтмурада, напротив, был большой неожиданностью для спартаковцев. Противостояние близких родственников на поле всегда приносит положительный результат и придает дополнительный стимул для каждого из братьев. Так объяснили эксперты выход младшего Бакаева в старте. Матч начался спокойно, ведь игра проходила на поле казанцев, где «Рубин» играет довольно медленно и прагматично. А вот сейчас свой Бакаев у «Рубина» включается, Солтмурад подает в штрафную площадь. Несмотря на скучные первые 15 минут, ближе к середине игра намного ускорилась, а опасные моменты шли один за другим. «Рубин» быстро перекатывал мяч и пытался взять ворота позиционно, а «Спартак» напротив несся в контратаке, где Зелимхан становился настоящим дирижером. Отбиваться от быстрых прорывов становилось все сложнее, и на 38-й минуте после прострела все того же Зелимхана игрок «Спартака», замыкая передачу, попал прямо в руку соперника. Пенальти был очевидный. Бакаев-старший подошел к точке и уверенно развел вратаря. Значит, Зелимхан Бакаев будет выполнять. Удар, и это под самую штангу. «Рубин» во главе с молодым Солтмурадом не пали духом и продолжали гнуть свою линию. Не прошло и 5 минут, как пенальти назначили уже ворота московцев. Игнатьев разбегается и бьет, но такие не берутся. Это супер уверенный гол. Последующие 45 минут команды также продолжали атаковать, нанеся в общей сложности по 8 ударов. Однако «Спартаку» в этот день везло чуть меньше. И на 71-й минуте везение преобразовалось в преимущество на табло после назначения очередного пенальти. «Спартак» выполняет свой второй пенальти в этом матче. Ларсон уверенно. Пока сегодня все пенальти забиваются очень уверенно. Оба ингушских братьев проявили себя на высочайшем уровне. Об этом говорят и оценки после матчевой аналитики, где Зелимхан получил отметку в 7,5, а Солтмурад в 7 баллов. Будем и дальше наблюдать за развитием наших футболистов. И надеемся, что матчи «Спартака» и «Рубина» благодаря Бакаевым станут классикой российского футбола. Идрис Ижиев, Новости 24. Следите за новостями на канале Ингушетии. До встречи в эфире.